Де водити яйцем проти годинникової стрілки? Над фото чи над водою з воском, чи над людиною. На, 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 милочки, мальчики. Ну, конечно, над людиною. Фотография у вас лежить на столі, ви себе водите. Якщо у вас під руками больно, значить, водите прямо на ньому, проти часової стрілки, По телу його, по органу. І сами себе можете водити. Себя тоже можете чистити. А если донька у меня сидит на стуле, и я выливаю виск, где мне держать миску с водой? Чи нехай она держит в руках? Значит, конечно, это неудобно. Ей вот так вот держать, лучше над головой. Ну, или можно здесь, вот тут, рядом с сердцем, на стол поставить. Но если есть третий человек, то нехай она сидит. Вот здесь этот человек будет держать миску. А вы третье будете отливать. А як катати яйцем? Однією рукою, чи з маківки по кругу до пояса, чи до ніг? Це не принципіально. Можете фрагментарно Ви катали ноги, потом катали туловище, потом катали голову, потом катали руки. Сразу, звісно, як сразу, не обкатаєш. неудобно. Вот так, дорогие. И опять все контролируйте. Рамочкой контролируйте. Контролируйте энергию самого человека, энергию яйца. Вот вы начнете катать. Допустим, у меня разного яйца 60 оборотов энергии. К концу может остаться 10, 5, 7. Вампия человек. Позитивная энергия входит в человека, негативная входит в яйцо. І, і, і позитивна енергія, яйця. анігрирується, уменьшаются. але ви положили на окошечко, там на ночь, утро, на уже утром всі же 60 оборотів вернутся. Все проверено, но проверяйте все за мною. Так вам будет уверене. А у деяких, які відливають віск, на зворотній стороні завжди є пупиришки. І пише людина, що коли я його витягую з води і він висихає, то зі зворотнього боку він стає білий. Що це означає? Можливо, домішки? Білий, може, білий, може, там, не такий жовтий, як... це не принципіально. Принципіально то, що витягується і образується на, этом... на внутрішній стороні воска, ці демонічні фігури, якщо вони є. Якщо їх немає, то і не буде. А будут такие вот волны спокойные, приятные. А при депрессии, чи допоможе выливка воском? Мало одной выливки воском. Дорогие мои, вот каждый элемент, который мы с вами прошли, и я рассказываю, это только часть. Успешно тогда, когда работает комплекс. Что такое депрессия? Депрессия – это отключение человека от канала Бога. Окей, вы ему вылили воск. Ну вот вы ему вылили воск. Там вытягла кажется, часы на тых демонит. А сколько еще осталось? А причина-то не ушла. Вы человеку не рассказали, почему у него депрессия. Он не знает. Вы ему не помогли. И это так, знаете, фильм то а не помощь. Книжки, фильмы наши. Человек должен понять, что он дитя Бога. И он имеет возможность постоянно получать подписку от Бога через молитву. Что это тяжело? Нет, не тяжело. Надо не пожалеть времени на человека. Рассказать ему, многие обрекаются, ой, мне непотребно, я чего не хочу, это не так. Ну, все зависит от того, как вы сумеете убедить человека. Конечно, с ними тяжело. Они упрямые. Они невежественные. Но они же наши. Поэтому, дорогие, набираемся терпения, любви. И мы такие сами вами были. Были. Ну, пришел такой момент, когда что же у нас тут переломилось. И мы поняли, чего было упираться. Кому это выгодно? А выгодно темно. Потому что он продолжает оставаться кормушкой. Что такое депрессия? Отсутствие сил. И отсутствие притока энергии. А жить она он когда он для этого не работает, человек? Мы ему разъяснили. Он начинает молиться. И <связать> ну, вести себя правильно. Даже будет молиться, будет матюкаться. Мало что поможет. И если человек на геопатогенной зоне, Никто ему ничего не поможет. Опять без биолокации никуда. Надо знать, где вы спите. Надо знать, где вы сидите работаете. А то, что вы работаете на демонов. И жизненную свои силы им отдаете. И годы свои отдаете. И радость жизни, и творческую энергию вы все им отдаете. Из-за невежественного упрямства. Ну, кто виноватый. Объясните. Ты сам себе враг, если ты не хочешь это принять и понять. А чи може людина сама собі робити відливку воском і выкатку яку? Може, Звісно, Конечно може. Пожалуйста. Вот так за столом соблюдає все эти. Рітуали, ми живете, А Знає Чи можна, Софія Михайлівна, працювати, наприклад, тільки цим методом, коли фото з серветкою накриваєш і працюєш тільки свічкою проти годинникової стрілки, без подальшої праці із яйцем і воском? Ну, это знаєш, це урізаний, розрізаний спосіб допомоги. Но это, это, практически ноль без палочки. Или вот там все говорят, девочки, и, ой, моя бабуся воском ведлывала, моя бабуся лицем выкатывала. А кто бабуся рассказал про инши? Как бы бабуся знала то, что мы вам кажем, бабуся бы это делала тоже. А вы знаете как? Эти э, ценители прошлого, Дай им Бог здоровья. Их так научили. Никому не кажи. Вот типа загуби сушил лекарства. Это, это просто глупость. Мы же все дети Божьи, Боженька всем дает знания. Что, что он мне только дал. Он не дал, чтобы я передавал. А не только, чтобы я там для себя держала. Вот держала бы я для себя. Ну, и написала бы я 78 книг. Сомневаюсь. Она выбухнула бы от информации. Просто выбухнула Не втрималась бы вы? Ну, я, может, не втрималась. Но мне нужны были бы вдохновители, которые меня и вдохновляют. Понимаешь? И я понимаю, как это. Да я чувствую, я их вижу. Ще питать, София Михайловна, а как з онкохворими працювати? Чи можна використовувати цю методику, чи якось по-іншому треба? А, С онкохворыми девочки, мальчики. Книга слово исцеляет биополе» и Книга Обреченная любовью на спасение. Там мы говорим про вычитывание и молитвы специальные при онкологии. Я вам должна сказать, что э, онкологию вызывают жутенькие такие раковые структурки. Они на телеонографиях видны. И в этих книгах я даю эти телеонографии. Значит, а я вам не могу давать гарантии, что они у вас не перепрыгнут. Гарантии нет. Но они могут прыгать на вас день и ночь, но если ваше поле закрыто, они в него не влезут. Им нужны дырки в поле, коридоры, через которые они входят. А у кого коридоры? У злыднев, ненавистников, завистников, там, матершинников, преступников. Но они сами себя открывают, они, правда, этого не знают. А если вы три раза в день по семь молитв. Или помните нашу методику стадиона. Сколько ее воспроизвести? Минута. Минута. И все, и вы в великолепной защите, и никто вас не влезет. Софія Михайловна, якщо, наприклад, при методиці стадіону людина не дуже чітко уявляє, Прямо зовнішність своїх двійників, але просто думає, що вони там сидять, це також спрацює? Остаточно, да Ніхто не заставляє тисячу сидіти двійником, кожного тисячі. Дело в тому, ну, я вам говорила еще раз, дорогие, в космосі работають поля смысла. Ви направили мисль, що вот тут усі от, чаші стадіону. сто тысяч, десять тысяч своих двойников. Все. Вы своей мысли придали смысл. Они этот смысл экстраполируют в фигуру двойников. И в потоках, которые будут идти от двойников. Все проверяйте рамкой. И вы сами убедитесь. А какую серветку використовувати при методе очистки свечкой? Паперову чи тканевую? Нет, тканевую не надо, не просто читать. Возьмите, ну вот в Америке такие плотные салфетки баунти, я не знаю, как они у вас называются. Она такая, она почти как тряпочная, она плотная. Я кладу два в три слоя, чтобы капля, которая капает, ну не прожила, чтобы не попортила фотографию. Вот и все. Можливо, Софья Михайловна, у кого тонкие серветки, кто экономить, ну, всякое да. бывает. То кладить 2-3, да, больше. Да, Сервет. да,